Это же четвертая часть, а я думала, что один цветочек бы я как красиво смотрелась. тем более нельзя два цветочка. Так, вырезала э, такой кусочек папира желтого и буду напишу имя свое, но я не покажу. Ну, имя не покажу, я еще добавлю такие три средачки. Ребят, мне появилась гениальная идея помаду, крашу губы и хочу сзади сделать отпечаточку. Угу. Mm -hmm. Я гений, наверное. Гений миллиардер. Так, сейчас накрасишь. Накрасишь. Оп. Ну, помада не красная, а розовая. Очень красивенько. Угу. Mm угу. -hmm. Mm -hmm. Вау, очень красиво получилось. Давай это шарик сделаем. Ну, что-то вот такое получилось, не очень красиво. Кстати, вообще не вышел. Ну, ладно. Нормально. Закидываем. Я хочу с голубым папиром что-то придумать, что-то такое цикавенькое, цикавенькое. Можно нарисовать сердечки и потом их вырезать. О, у, -у, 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 у меня гениальная идея. То есть берем, вырезаем сердечку. И вот эту сердечку тоже получится классно. Ну, придется тоже вырезать. Ой. Вот это вот. Берем, вырезаем. Ну, в принципе, красиво получилось. Ставим в подарочек. Ну, все-таки выиграем. Так, хочешь из оранжевого заработать? Да, денежки пятьдесят гривен. Так, сейчас замотаю эту штуку. В эту штуку. Ну, камончик поставлю. ай а, Так, не помню. А Да ему не нужно. Проникли подарочек. А из зеленого мы сделаем типа кармашек. Вот такой кармашечек. Ну, мне кажется, это можно и из белого поперезаработать. Ну, я хотела а разноцветный, Теперь засовываю все рощи. Запаковывать их не буду. Тяжелый кармашек. Видите, отпечатка остался. Короче, я помогу сейчас закрасываться. Ну, ставьте лайки, всем пока-пока. А следующая часть уже, на.